Ребята с крепким здоровьем и хорошей физической подготовкой предпочитают проходить службу в воздушно-десантных войсках, на военно-морском флоте и специальных войсках. Егор Медальский попал под весенний призыв и уже 24 мая отправится в Якутск, где после подтверждения годности направится для прохождения службы по распределению. После прохождения медицинской комиссии мне поставили категорию А1. И да, меня предварительно, то есть рекомендуют военно-воздушный десант. Как такового волнения нету. Волнуюсь только то, что у меня жена и совсем недавно родилась дочь. Из-за этого волнуюсь, что они здесь будут одни. И чтобы они жили в мирное время и отдать долг Отечеству. Молодые люди прошли инструктаж, получили памятные подарки и наставления от официальных лиц и гостей мероприятия. По вашему уверенному взгляду, да, вот по такой решимости, вижу, что, как говорится, идут служить настоящие мужчины, настоящие парни своей страны. Уверен, что все будет классно, этот год пройдет, и вы вернетесь совсем другими людьми. С честью служите. Всегда знаете, откуда вы. Вы из самого большого региона нашей страны, из республики Саха-Якутия. Поэтому, если будете встречать земляков, я уверен, что вы будете как один кулак там вместе. Со словами напутствия к призывникам обратился Юрий Чабанов, председатель Совета ветеранской организации «Боевое братство». Он не понаслышке знает, что такое гражданский долг, потому что является кавалером Ордена Красной Звезды, участником боевых действий в Афганистане. В этот торжественный день хочу пожелать нашим ребятам быть достойными наших дедов, прадедов, тех солдат и офицеров, которые в многолетних наших конфликтах вооруженных, в войнах действительно с честью, достоинством показывали силу духа. Армия – это то место, где закаляется характер. Сегодняшние парни через год вернутся уже настоящими мужчинами. Ирина Кичигина, Захар Головин, Нерюнгри.